Это чертов кашель наконец прекратился. Ты и есть тот самый молчащий друид? Ну да, глуп. Когда ты... Очень приятно. Какими спот... Вижу, мы не договоримся. Прощай. Разговорами тут, кажется, не поможешь. Жестяная посуда. Она может наделать много шума, если в нее как следует грохнуть, когда он пойдет спать. Может, если я погашу ему огонь, он что-нибудь скажет. Осиное гнездо. Может, получится его использовать для шоковой терапии. Окружи своей заботой, о Фрея, все живые создания. Вижу. Окружи своей заботой, о Фрея, все живые создания. Окружи своей заботой, о Фрея, все живые создания. Отцепись от меня уже, ты! Лучше окружи своей заботой, о Фрея, все живые... Три года. Три года не... Прости, меня обманули. Я думал, что... Слова сочувствия. Исчезни с глаз моих, баран! Фрея, все живые создания. А! Я отсюда слышал, как он вопит... Ну вот, пожалуйста. Борода до пояса, чувство юмора, как у сопливого мальчишки.